Привет, мои дорогие! С вами Ева. Вы на канале Ева Оракул. Добро пожаловать в пространство света, гармонии, интуиции и всех самых светлых энергий, которые только есть у нас на этой планете. И сегодня нам это все пригодится, потому что расклад сегодня будет, наверное, один из самых глубоких, непростых, но и в то же время, мне кажется, очень важных на моем канале. И сегодня будет разговор с вашей мамой. Я сегодня, когда с утра проснулась, мне иногда приходят темные расклады с потока идут. Иногда как бы за день или за два, я их несколько дней кручу, как бы, да, и пытаюсь понять, да, эта тема или под каким-то углом. Но сегодня я утром проснулась, и вот просто вот прям эта тема пришла. Разговор с вашей мамой по душам. Я вот прям так и назову это видео. То есть те вещи, которые вы, возможно, не можете сказать своей маме или не можете с ней поговорить, или ее уже нет в этом мире, нет рядом, или нету таких отношений, неважно. А может быть, у вас очень хорошие даже отношения, не знаю. Сейчас посмотрим поток, все, что нам покажут. В общем, какие бы ни были у вас отношения, где бы ни находилась ваша мама, что бы ни происходило, но сегодня будет такой. Причем, когда я только начинаю думать, я с утра подумала, окей, и у меня чуть ли слезы не пошли, я не знаю почему. Потом, то есть из потока сразу такой идет. Сейчас я начинаю вам говорить, и мне сразу хочется начать плакать. Не знаю, такой вот идет. Все вам передаю обычно, как обычно, все, что идет из потока. Ну что, девочки, начинаем. Настраивайтесь, представьте свою маму, представьте... Карта одна выпала, представляете? Кстати, мы будем сегодня смотреть на колоде золотое кольцо, да, да, золотое колесо судьбы. Вот. Интересно, смотрите, какая карта выпала. Это карта о вас, это вы. Это ваш разговор. Эта тема для вас больная. Вот почему хотелось мне плакать. Видите, сразу только я сказала, вы же знаете, на моих раскладах очень, кстати, классно кто-то в комментариях написал. Я благодарю вас, кстати говоря, за все комментарии, которые вы оставляете. И кто-то мне написал в комментариях буквально, кстати говоря, сегодня утром я прочитала этот комментарий, и там было написано, девушка написала, я, к сожалению, не помню имени, простите, прошу прощения, комментариев уже очень много. Девушка написала, что она поражена, как я читаю расклады, да, что как будто бы я смотрю фильм, и карты отвечают или продолжают, или дополняют то, что я говорю. Это так и есть. Так вот я работаю с колодами, с потоком, с пространством. И вот посмотрите, я только что вам сказала, что я хочу расплакаться, потому что вот эта тема, вот и сейчас я говорю, хочется, знаете, вот у меня сейчас слезы навернутся, наверное. Я не знаю, о чем у вас там слеза. Я же говорю, расклад будет непростой, я даже не знала, как его делать. Тема болезненная для вас. Тема отношений с мамой для вас болезненная. Тема того, что произошло у вас в отношениях с мамой. Ее судьба, возможно, болезненная для вас. Возможно, вы хотели для нее какой-то более, скажем так, хорошей судьбы или какого-то, знаете, чего-то другого. То есть вы, может быть, смотрели, как она или болеет, или у нее складывается не просто судьба, или там, может быть, с вашим отцом, или вообще, в принципе, с мужчиной. В общем, как у нее складывается судьба. В общем, все, что касаемо вашей мамы, доставляла вам огромную боль. И эта боль, понимаете, это боль, которая длится. Это не какой-то удар, это не что-то, вот какое-то разрушение произошло. Это то, что вы несете вообще через всю свою жизнь, эту боль. Эта карта выпала. Двойка кубков. Но это касается отношений, видите? Тяжело расклад будет идти. Такое ощущение, что вам очень тяжело на эту тему вообще думать, говорить. У меня сейчас как будто бы камень в душе, все в груди сжалось у меня. Просто в груди все сжалось. Перехватило дыхание. То есть это касается, возможно, ваших родителей. Какая-то есть очень сильная боль. То, что не было выговорено. И вам это приносит очень, скажем так, знаете, вот плохие, вот тяжелые воспоминания, вы переживаете за маму. То есть если был развод, то для вас это было очень болезненно, потому что вы видели ее там переживания. И для вас в целом сейчас, понимаете, отношения мужчины и женщины, это ну, как бы достаточно такой, понимаете, ну, непростой как бы момент теперь после этого. Вот, поэтому интересно, кстати, вы заметили, вот у меня там рука, женщина там была со шваброй, тоже меня это все начало как-то отвлекать в какой-то момент. Обычно я, ну, как бы заметила, но тут как бы меня это начало отвлекать. Понимаете, вот
Получается, там женщина убиралась, она занималась тяжелым физическим трудом. Вот, понимаете, ваша эм, история вашей мамы, она для вас как бы тяжелая, она вызывает у вас боль. И как будто бы, знаете, как будто бы рука мамы кладется на тебя, знаете, вот такое вот тепло идет, которое хочется от мамы получить. Наверное, вы его не получали. Сейчас посмотрим. Да, интересно, колесница идет. Ну, это, знаете, вот такое ощущение мне идет, что как будто бы по вашей жизни, по вашему детству, по вашим отношениям с мамой, вообще по ее судьбе прошлась какая-то, знаете, вот какой-то торнадо жизни, да, эти судьбоносная какая-то ситуация, очень тяжелая какая-то карма прошлась, такая, знаете, вот на грани добра и зла, что-то вот борьбы светлых и темных сил. И вот, ну, как бы ваша мама выстояла, понимаете, вот у нее была тяжелая ситуация, и вы, поскольку вы как бы продолжаете ее род, да, вы в одном поле, вы, соответственно, проживали то же самое. Но самое главное, что мне идет, что эта ситуация, она не прошла бесплатно, она оставила очень много боли. Но она дала, знаете, вот такую вот здесь не зря она как змея выходит, понимаете, туз мечей. То есть это дало начало совершенно новому, вот эта ядовитая змея, отрава, которая произошла, она дала новое понимание жизни вашей маме и, соответственно, передалось вам. Мне очень тяжело читать сегодняшний расклад, потому что я, во-первых, пытаюсь сейчас сама пока понять, что происходит. Вот, я пока настраиваюсь, я пытаюсь сама вообще понять, что за ситуация. Вот, двойка мечей. Понимаете, вот я, наверное, так скажу. Расклад общий, ситуаций могло быть очень много разных, но то, что вы, когда вы наблюдали судьбу своей мамы, ее историю, ее жизнь, ее взаимоотношения с ней, тоже, опять же, могли складываться непросто, какие-то недопонимания могли быть, какие-то ссоры, хотя, ну, естественно, хочется любви, хочется близости. Так вот, вот это вот все вас ставило в тупик, понимаете? Вам это причиняло огромное разочарование, вам, возможно, хотелось тепла, но там было не до этого, понимаете, там было не до любви, не до каких-то таких моментов, там нужно было решать житейские проблемы, какие-то вопросы, какие-то земные, понимаете, вопросы, как бы, ну, не приземленные, а какие-то повседневные, как бы, задачи, понимаете, вот оно так идет. Так, ну давайте смотреть. Рыцарь мечей тоже. Ну, там все-таки мужчина, связано все-таки с мужчиной, это или отец. Так, я, видимо, стол шатаю, трясется камера, не будем трогать. Так, девочки, давайте это, я что-то, надо мне выйти, потому что я погрязла в этих эмоциях, я к вам подключилась, я не знаю, что там у вас истории, если хотите, делитесь в комментариях, но мне сейчас нужно, знаете, немножко от вас как бы отстраниться, потому что иначе расклад не пойдет, иначе я тут просто зависну и буду вот так вот. Состояние, знаете, вот у вас, вот такое вот состояние, знаете, на эту тему. Я не знаю, что там за история, или какая-то ситуация, или просто потеря мамы, или ее судьба. Ну, в общем, что-то касается вот этой темы, оно, понимаете, вот просто хочется сесть, молчать и вот просто ни с кем не разговаривать. Это, знаете, вот такой вот момент, боль, которую ты должен пережить сам собой. Боль, которую ты должен пережить сам собой. И вот интересно, сзади меня эта девушка начала сейчас тут убираться, и вы знаете, вот такое ощущение, вот действительно, понимаете, эта ситуация, она заставляет вас оборачиваться назад и смотреть на эту боль. Вы не можете отвернуться, вы не можете не замечать то, что происходит. И не просто так, понимаете, вот это нужно как будто бы вымести, какой-то выгрести. Вот этот разговор сегодня с мамой, вот хорошо, подсказка пришла, потому что я не могла сообразить, что происходит, для чего этот разговор, о чем он. Разговор для того, чтобы, скажем так, ну да, понимаете, чтобы вам в такую вот позицию именно сильную сейчас выйти, да, то есть вы, чтобы вы смогли начать свою жизнь, начали как-то действовать по-новому, как-то выстраивать вообще свою жизнь. Вам для этого нужно, ну, скажем так, новые какие-то сделать действия, то что-то осознать. Вот все, что из этого прошлого, да, это выгрести, оно вам мозолит глаза, оно вам лежит камнем на сердце. Я же говорю, я в самом начале не могла дышать. Вот, поэтому
Там была такая ситуация, видите, вот там девушка, она прям вычищает каждый листик, понимаете, вот очень тщательно нужно вам подойти к тому, чтобы вычистить вот все, что происходит, чтобы вы смогли, понимаете, вот по-другому вообще жить счастливо, жить так, как вы хотите, потому что там большой какой-то след, отпечаток, понимаете? Вот такая вот рука судьбы лежит на вас, понимаете, как будто бы давит вас. Вы знаете, я сейчас не хочу гадать, что именно произошло. Мы, конечно, посмотрим. Но, опять же, я подчеркну, вот мне идет, что бессмысленно, вот мне с потока идет, что бессмысленно гадать, потому что ситуация у всех разная. Паш мечей, ситуации были разные, происходили разные, эмоциональные и непростые ситуации. Вот то есть это касается эмоций, это касается каких-то мыслей, это касается каких-то переживаний. То есть это было именно, понимаете, вот то, что принесло вообще в судьбу, в жизнь какой-то такой холод, разочарование, печаль, разбитые сердца. То есть это какой-то, знаете, вот была такая вот жизнь, какой-то такой раскис, вроде было бы все нормально, а потом промчался какой-то ветер, какая-то буря. Ну, кстати, только я про это сказала, все, девушка ушла, она сыграла свою роль в этом раскладе, понимаете? Я поняла просто, мне нужно было это понять. Я не могла понять, что происходит, почему, зачем этот разговор, для чего для чего я вам в этом нужна, для чего нужен вам расклад. А нужен для того, чтобы вы сейчас что-то услышали, и вы закрыли для себя эту тему, чтобы больше не оборачивались вот так вот назад, понимаете? Чтобы оно вас больше не отвлекало. Интересно. Император, императрица выходит. Вы можете себе представить вообще? Это невероятно. Вы смотрите, выходит император и императрица. Вот это вот, понимаете, вот этот весь расклад, понимаете, у меня же на канале в основном отношения, вот я, вот как, опять же, какой я расклад не начинаю, какую я тему не возьму, все равно придет тема отношений мужчин, новой любви, понимаете, вот здесь это абсолютно про новую любовь, где мужчина и женщина абсолютно, они равного статуса, понимаете, вы очень хотите счастливых отношений, счастливой судьбы, но у вас там по роду, понимаете, от мамы там идет. Это именно, вот понимаете, сейчас именно не будем говорить вообще про весь род. Это именно про вашу маму. То есть там именно была такая ситуация, которая сломала вашу женскую судьбу. Знаете, как будто бы поставила как будто бы поставила ну, какой-то, знаете, как будто преграду, какой-то... А, кстати, недавно же у меня выходил расклад, кстати говоря, который я выкладывала, который я записывала, да, а, по-моему, в Варшаве, да, там было как раз препятствие, даже карта выходила, такое препятствие. Так вот, понимаете, вот то, что происходило, император, императрица, вы хотите таких отношений, вам по судьбе такие отношения, вы достойны таких отношений, понимаете? Но, к сожалению, и ваша мама отрабатывала какие-то ситуации, которые происходили непростые, для того, чтобы вы смогли, понимаете, получить такую судьбу. То есть вам это сейчас, понимаете, все происходит для того, чтобы у вас смогло это произойти. И вас к этому ведут. Поэтому не зря нам показали, что нужно вычистить, убрать то, что вас заставляет оглядываться назад. Вот я вот правильно, хорошо, что она меня отвлекла. Именно вы оборачиваетесь назад, вы смотрите назад в прошлое, вот эта боль, какая-то ситуация, какая-то несправедливость, какое-то то, что или какая-то ваша ситуация с мамой, или то, что... Вот сейчас давайте посмотрим, не будем гадать, что же там именно произошло, давайте посмотрим, давайте разберем, что конкретно причинило эту боль, на что конкретно вы там оборачиваетесь, что же там такое. Ну, король кубков, понимаете, это дело касается мужчины. Это и четверка мечей, смотрите. Ну, вот это дело касается мужчины. Вот мне идет из потока, понимаете, то ли какой-то мужчина, то ли ваш отец ушел от жизни, то ли он, понимаете, он так себя вел. Может быть, здесь тема алкоголя, кстати, идти. Да, кстати говоря, да. Вот эта тема алкоголя. Вроде бы человек живет праздной жизнью, да, вот больше про это идет. Но ситуация, повторюсь, разные. Девочки, примеряйте на себя, переносите. Все-таки расклад общий, тема очень узкая. То есть вот эти все родовые темы, когда мы копаем прошлое, пожалуйста, приходите на личные расклады, потому что очень важно, ну, как бы для меня это правда, за час времени, за полчаса времени вы разберетесь со всем, да. Вы дадите мне пару слов, буквально записывают мне девочки, уже знаю, 2-4 минуты голосовое сообщение, и после этого я разбираю вам всю ситуацию. Мне этого достаточно. Смотрите, значит, здесь ситуация была, то есть что-то произошло, то ли ваш отец, то ли мужчина, который был рядом с вашей мамой,
алкоголь, какие-то зависимости, любые возьмите зависимости, то есть праздная жизнь, гулянки, измены, все что угодно, вот это все, в принципе, вот туда идет. И мужчина просто скатился, понимаете, вот четверка мечей. То есть вроде бы должна быть вообще как бы должна была быть нормальная жизнь, но это как сказать, это праздная жизнь, эти гулянки, попои, все, что там угодно могло происходить. То есть мужчина вообще не видел проблемы, я бы так сказала. Но это уничтожило вашу семью. То есть здесь все говорит о мужчине. То есть всю эту ситуацию разыграл мужчина. То есть ответственность абсолютно лежит на нем. То есть он как будто бы уничтожил абсолютно все, что там было, понимаете? Вот этот весь цветущий сад, он просто на него лег с собой, понимаете, четверка мечей. И вот просто как бы, ну, заживо себя, грубо говоря, похоронил. И, собственно, и ваши отношения. Ну да, видите, двойка мечей. Это уже карта, понимаете, она, в принципе, говорит о том, что начало происходить в вашей семье или с вашей мамой. Ну, то есть, в принципе, вот в том поле, да, где эта ситуация произошла. И эта ситуация, она действительно привела в тупик. То есть если это касается алкоголиков, то все прекрасно знают эту тему, особенно если смотрят поколение этих женщин, да, вот я смотрю по моей статистике, там 30, 35, 40, 45, 50, вот, да, вот, допустим, вот эти, да, вы прекрасно знаете, то есть это вы росли в 90-х, да, вы помните, что это было, да, каким образом там алкоголь, безработица, как это все связывалось и какие-то несло последствия, ну, несло просто повально для всех семей, для всех женщин, для большинства, я бы так сказала. То есть, скорее, счастливые семьи, благополучные были исключением. Так вот, по двойке мечей, понимаете, ваша семья тоже столкнулась с этим, и ваша мама столкнулась с этим. И вот мне идет, что, кстати, вот эта вот карта, вот это состояние безвыходности, тупика, холода, отчаяния. Вот я сейчас опять начну плакать. Такое ощущение, что вы, когда были маленькой, девочки, я не могу сейчас, извините, я не могу, я весь расклад держусь, честно, с самого начала. То есть там сидит такая у вас огромная боль, я не знаю, это вот я сейчас к вам подключаюсь, я же говорю, когда я вас залипаю, к вам подключаюсь, я хочу плакать. Мне сейчас нужно, знаете, вот это отстраняться. То есть я просто почувствовала вот это состояние, подключилась к вам, к вашей маме, то, что происходило. То есть все люди, которые были причастны к этой ситуации, боже, ну вот у меня сейчас я с собой воды не взяла. А нет, у меня есть вода, девочки, я сейчас глотну воды, это отвлекусь, вы простите, вы должны понять, что я же живой человек. Сейчас, подождите, я водички выпью, потому что, ну, блин, извините, ну как так, ну. Что это? Вы тут глаза на мокром месте. Вместе сейчас будем плакать на раскладе, да, извините. Ну все, сейчас мне полегче станет. В общем, мне нужно, видите, вот это тот расклад, где я не могу глубоко в вас погружаться, подходить к вам близко опасно, взорвет, понимаете? Блин, я перемешала, но это, кстати, может быть и не просто так. Ладно, потому что надо переключиться. Ну, я, конечно, перемешала, но, понимаете, мне сейчас все равно вернут в эти эмоции, понимаете? Было огромное разрушение жизни, судьбы. То есть то, что произошло в семье, в судьбе мамы, вот мне еще это идет, это не про ваши с мамой взаимоотношения. Это как бы, вернее, как сказать, то, что произошло у вас в семье с вашей мамой, в ее личной жизни, потому что нам говорили, что про ее личную жизнь, про ее эмоциональное состояние, это на вас, конечно же, очень сильно повлияло, на ваши с ней отношения. Опять, вот эта карта, вы представляете, она выпала, я думала, я перемешала, она лежала, вот прям вот вся колода целиком лежит, а она отдельно вышла, понимаете? Солнце. Очень интересно, понимаете? Ну, вот знаете, о чем эта карта? Это вы. Вот эта вот карта, это вы. Вот это то, что там происходило. Вот это, понимаете, вот это сейчас ваша семья. Вы можете сейчас вот посмотреть. Вот это вот то, что происходило с вашей семьей. Вот сейчас вот так вот карты, да, чтобы их было видно. Вот это вот то, что происходило с вашей семьей. Вот это ваша мама, ее состояние, то, что происходило тогда. Понимаете? Ну, а женщина всегда отражает, знаете, вот своим эмоциональным состоянием, она держит все, что происходит, отражает, переваривает. То есть если маме плохо, если мама проживает разрушение, то будет плохо всем. Дети не смогут быть счастливы, но это практически никак, понимаете? Отец был в таком, понимаете, вроде был, вроде не был, полулежачий, полуживой, толку от него как бы мало было, понимаете? Себя бы спасти, он там себя, понимаете, заживо похоронил всем том, что делал. А вы человек, вы родились, понимаете, вот солнышко, все, сейчас буду улыбаться, сейчас буду плакать, девочки, ну боже, ну потому что вы солнышки, дорогие мои, сладкие, боже, как я вас люблю,
Я обожаю всех, кто собрался у меня на канал, на канале. Правда, собираются такие прекрасные, прекрасные женщины, которые должны были здесь собраться. Понимаете, вы, понимаете, вот вы тоже в моей жизни, в моей судьбе выстроили, вот вы нашим общим полем выстроили так события. Я уже несколько лет, понимаете, я вела Инстаграм, я вела много консультаций, но вот я делала YouTube, разные другие вещи, да, на YouTube там. Но именно вот с этим я не выходила в YouTube, и вы понимаете, вот такое ощущение, что вы меня заставили, понимаете, вот, возможно, весь мой канал был для того, чтобы я сделала этот расклад, понимаете. Не только не про будущего мужа, не только про это. Вот понимаете, вот это об этом. Так вот, это ваша мама, ее судьба и все, что происходило эмоционально. Вот это ваш отец, да? А вот это вы, солнышко. Солнышко мощное, радостное. Вы уже родились с огромной силой, понимаете? Вот у вам солнце светит, ангелы-хранители вас защищают. И как сказать, и вы прокладываете этот путь. Вот несмотря на то, что там происходило, вы шли вперед, вы радовались, вы светили, понимаете, вот вы как будто бы вот вообще вот это вот все держалось на вас, понимаете, вот это все как-то выехало и долго как-то, знаете, вот все вообще как-то вот вот я уже даже делала расклад, помните, у нас был, вот вы спасатель рода, вы как ангел-хранитель, вот посмотрите, архангел на коне просто скачет, именно здесь на этой карте, в свете, понимаете, свет и солнце озаряет его, понимаете, вот у вас как будто бы вот у вас в коронной чакре у вас прям понимаете, вот это вот солнце, соединение с высшим я. Боже, какой сегодня расклад. Вот у меня мурашки прям побежали. Понимаете, на слове соединение с высшим я. Семерка монет выходит, понимаете? И вы сейчас, конечно, закладываете, вы тогда и тогда проживаете. Понимаете, все, что не убивает, делает нас сильнее. То есть вы посмотрели, как не надо, и решили, окей, я понял, как бывает, мне так не подходит. Типа того, будем что-то делать с этим, понимаете? И вот вы в оборванных штанах, понимаете, с котомкой. Кто-то, возможно, начинал жизнь без денег, без копейки, без жилья, без помощи, без родителей, переезжал в какие-то далекие края, понимаете, и что-то вы по копеечке там вот это собирали себе денежку, понимаете, и жили, возможно, там кто-то на стипендию, на какие-то копейки, на какую-то мизерную зарплату, но вы, понимаете, вы все равно сели, продолжали, трудились, понимаете, и какие не были бы там темные, тяжелые мысли и люди, понимаете, сейчас тут кот пришел, будет об меня тереться, пошел. Не люблю, вот я его знаю, этого кота, вот. И сейчас, интересно, вот сейчас у вас, вы понимаете, вы уже очень много чего прошли, вот у вас сейчас состояние такое, и состояние у вас сейчас по четверке кубков, понимаете, уже, как сказать, здесь вот я немножко прочитаю это по-своему, то, как мне идет из потока, понимаете, уже вроде бы как бы позади пройденный путь, уже вроде бы как это что-то переварено. Я же говорю, вот эти слезы, которые выходят, это до очищения, это какие-то остатки, это, понимаете, вот какие-то остатки. Вот. И вот эти слезы, видите, ну я так секундочку сплакнула, ну водички выпила, отвлеклась, понимаете? Вот это абсолютно про вас, понимаете? Вот вы водичку выпили, сейчас еще раз, вы водичку выпили, отвлеклись, понимаете, что-то там еще сделали, все переключилось. То есть вы как бы, ну да, вы можете пострадать, потому что там есть почему пострадать, понимаете. Вы же не на пустом месте. Вот. И что самое интересное, боже, какая жара, если бы вы знали, 32 градуса. Вот. И понимаете, вот как оно получается сейчас, как бы вот вы сидите, немножко еще оглядываетесь назад, это причиняет вам боль. Я говорю, здесь пока еще здесь камень, здесь еще боль, которую нужно вычищать. Но уже есть огромный, класс! Давно эта карта не выходила. Именно на этой колоде карта сила. Посмотрите, какая она волшебная. Понимаете, вот это вот вы. Вот карта сила, она здесь, понимаете, вот у вас, вот как медведь, да, он надолго может залечь в эту спячку. Он там не ест, не спит. Вот это вы так жили, понимаете, на сухом пайке. По сути, жили, но не жили, понимаете. И вроде как существую, но не живу. Вот это были вы. Но у вас сейчас эта сила пробуждается. Вы сейчас уже начинаете понимать, что я могу, конечно, очень много оборачиваться назад, думать о маме, думать о ее прошлом, переживать за нее, делить с ней эти боли.
смотреть на это вперед, понимаете? Но вы уже думаете, пора, жизнь моя, как бы, ну, имеет какую-то конечность, имеет какой-то, ну, как бы, скажем так, не бесконечно, да, хотя бесконечно, но, как бы, я имею в виду, вот в том эпизоде, который у вас отыгрывается сейчас в этом воплощении, да, то есть вы уже понимаете, что, как бы, пора уже браться за конкретные действия, что-то уже предпринимать. И вот опять девушка туда вернулась. Опять она там, давай сейчас. И все это почему? Потому что, я же говорю, только вы хотите шаг вперед, вы назад оглядываетесь. А давайте посмотрим, почему же у вас эти эмоции оглядываются назад? Почему вы вот по четверке кубков так сидите, все-таки не можете уже наконец, понимаете? Вот, двойка пентаклей у нас, двойка монет. И она здесь говорит о том, что, понимаете, вот вы вроде и там, и сям, и не можете начать двигаться. Вот как из этого, как вот в этом положении можно двигаться, понимаете? Все время там какие-то мысли, что-то все время летят. Как вот в таком положении, вы скажите, мне можно двигаться? И у вас, как бы, понимаете, уже есть возможности, уже себе выбор какой-то есть. Но вы в позе зю, понимаете, в позе зю, понимаете, в очень неудобной позе, я имею в виду эмоциональное состояние. Тут какая-то карта перевернулась, она меня зовет. Понимаете? Представляете, вот сейчас эти карты, это вышла карта, которая была в начале. Представляете, и вот она меня привлекла, мое внимание, чтобы я снова вам это показала. У вас есть возможность построить по двойке кубков очень счастливые отношения. Но из-за того, что вы... Посмотрите, как карта перевернулась. У меня такое вообще никогда не бывает. Я в этом смысле очень аккуратный, дотошный человек. У меня асцендент в Деве, поэтому я, я не могу избежать такого, понимаете, хаос практически невозможен. Ну, условно, да. Поэтому все равно, вот видите, вы можете выбрать. Это выбор за вами. Вы можете выбрать. Сейчас нам показывают, что это именно, понимаете, подводка Пентаклей – это именно ваше решение, ваш выбор. То есть оставаться в этом неудобном, нерешительном, непонятном положении и продолжать страдать, мучиться, смотреть все время, смотреть как на разруку вперед, или все-таки встать. Но нам, видите, показывают, что все-таки вы, конечно, здесь у нас что? У нас все, во-первых, все, да. В принципе, здесь и мечи, и кубки, понимаете, мысли, чувства, эмоции, все вот это вот вся боль. Ну, я повторяюсь по кругу, понимаете. Вы очень сильно переживаете о том, что было. Пора переживать о том, что будет. Вот как-то так я скажу. Пора, понимаете? Вот пора. Пришло ваше время. Поэтому у меня большинство раскладов на канале из потока идет именно о отношениях, о любви, о вашей будущей любви, понимаете, которая должна прийти в вашу жизнь. Давайте посмотрим, что же там за любовь идет в вашу жизнь. Что за отношения, понимаете, вот вы должны выгрести все эти старые эмоции, разобраться с ними. И там вот, смотрите, вот прям идет, что, ну, что может быть, понимаете, вот. Да, интересно. Смотрите. И снова император выходит, и императрица снова, да. Ну, потому что я еще ее так не мешала хорошо, но они их ждали, потому что я про них начала плакать, плохо поговорила. Понимаете? Вот, понимаете, вот у вас сейчас, во-первых, вам нужно все-таки взяться за дело, конкретные вопросы решать. Немножко, знаете, уйти с эмоционального уровня, как вы можете себе помочь решить, уйти с эмоционального уровня, найти себе дело, найти себе работу, найти себе задачу, конкретные вопросы решать, что мне не хватает в жизни, чего я хочу еще, чем мне заняться, куда мне идти, где мне жить. То есть заниматься обустройством своей жизни, делать свою жизнь лучше, не ждать мужчину, не думать как, а уже начать делать и выстраивать свою жизнь, даже пока без мужчины, так, как вы ее себе видите, понимаете? Вот представьте, что вот вы себе вот рисуете, как вы ее хотите видеть. Пока даже без мужчины, все это рисуйте себе. Вот, и сразу же мне, понимаете, выходит, то есть, кстати, на канале же недавно выходил «Вы императрица, император». Вот уже, если раньше выходили королевы кубков, да, и короли кубков, или там мечевые короли, королева, да, парочками, то сейчас у меня в последнее время на раскладе все время выходит император и императрица, понимаете? И это вот, ну, такая вот парочка уже зрелая, парочка, готовая всю эту боль. Понимаете, почему император, императрица? То есть это люди, которые собрали все эмоции, все мысли, всю боль, все события, весь свой опыт, который у нас был, и готовы это принести, понимаете, в свои отношения. Они готовы это вкладывать, делиться этим и, как сказать,
Оба. Не кто-то один, понимаете? Вот у вас как было в детстве, да? То есть, получается, как нам показали, истории разные. Но как будто бы, получается, ваша мама очень много вкладывалась, да? А отца как будто бы не было по каким-то разным причинам. Так вот, здесь, понимаете, то есть они, вот видите, здесь они равные, и тут они равные. То есть не будет никаких, что один вкладывается, другой не вкладывается. Один больше любит, другой меньше любит. Ну, условно, там, не знаю, один за кем-то бегает, другой убегает. То есть нет, это два человека, которые уже взяли, понимаете, поэтому нам показывают, что вам обустраивать нужно свою жизнь. То есть вам не нужно ждать ничего, вам нужно сесть вот в эту, понимаете, на свой трон императрицы и сделать свою жизнь максимально изобильной, максимально благополучной уже самой, не ожидая появления мужчин. И вот на этом пути ваша встреча и будет, понимаете, когда вы будете уже в полной силе, потому что, чтобы встретить императора, это означает, что я взяла полностью ответственность за свою жизнь. Я знаю, чего я хочу, и я к этому иду, понимаете? И император тоже. И вот два таких человека, понимаете, сливаются. Интересно, я обратила внимание, что здесь как будто бы сакура цветет. То есть это или летний период, или весенний период. Неважно, когда вы смотрите этот расклад. Ну, в принципе, это вся колода летняя. Ну, не скажите, есть тут и такие холодные карты. Но мне почему-то здесь именно вот такое. Может быть, я не знаю, поедете в какое-то путешествие, где-то будет магнолия. А магнолия цвести, почему-то магнолия. В Турции, кстати, магнолия цветет. Может быть, вы приедете следующей весной на цветение магнолии. Или вы, например, приедете в Бодрум, а здесь цветет бугенвиллии, и здесь всегда розовый цвет. Ну, или вообще в Турции, или там еще в каких-то странах много, там, в арабских странах, там, по-моему, в Египте же тоже, да, куда часто люди ездят. Так, карта упала, давайте посмотрим, какая. Ну, императрица, понимаете, императрица, а уже вы. Вы как бы такие уже слушаете сейчас это и говорите: Ева, я поняла, я пошла заниматься делами, понимаете, все. Я поняла, как решить свою проблему. Я же говорю, вы уже все. Вы сейчас четко, холодно будете решать свои вопросы. Вы сейчас как бы, окей, я поняла, понимаете? Вы уже все. Потому что вы вот пожили в таком состоянии достаточно. Вот, достаточно. Етер, понимаете, достаточно. Все, достаточно. Enough. Enough. Вот. И давайте поговорим про мужчину, потому что вот он сейчас просится, он прямо один вышел, чтобы я поговорила только про него, про вашего царя-императора, мужчину. Он здесь царь. Царь. Царь и царица. Интересно. Давайте посмотрим, что там за мужчина после всех этих испытаний должен прийти. О, боже, звезда. Понимаете? Ну что? Понимаете, вот почему, понимаете, вот почему вот он хочет сказать? Он хочет сказать эти карты, понимаете, что бы ни было в прошлом, какая ни была бы боль, сколько бы слез вы не пролили, и сколько бы мы здесь не плакали, понимаете, абсолютное счастье, понимаете, абсолютное счастье, карта звезда, исполнение вот этой самой мечты вырваться из оков того прошлого. Чтобы все-таки все получилось, чтобы все было, знаете, вот как-то вот не поломано, цельно. Вот какая-то хорошая картинка, не какие-то вот эти страдания, не вот эта боль, не вот эта жуткая судьба. Потому что вот, мне знаете, вот сейчас карту вытяну, а что он мне подскажет, понимаете? Вот эта карта, да. Вот, представьте, вытянула карту, и смотрю, не, это не то, о чем я говорю. Я говорю сейчас об этом, и следующая карта сразу же выходит, понимаете? Потому что вы вот, понимаете, вы столько насмотрелись вот на своих родителей, вы видите, вы думаете: "Нет, я такую судьбу не хочу". Вы готовы из кожи вон лезть. Вы готовы, и вы лезли всю жизнь из кожи, что-то делали. Нам же показывала карта. Семерка пентаклей. Сколько вы потрудились, сколько вы усилий сделаете. И вы готовы делать, понимаете? Потому что вот вы не хотите так жить. Не хотите, не согласны. И вот это вот ваше несогласие и изъявление воли, понимаете, вашей, оно дает вам возможность прийти к тому счастью, которое вы хотите. И оно, понимаете, оно невероятное. То есть это, понимаете, это вот, посмотрите здесь, это гармония. То есть это вот карта звезда, по-моему, самая чистая, самая гармоничная из всех карт звезды, которые вообще у меня есть из всех моих, там, не знаю, нескольких десятков колод. Посмотрите, это состояние полной гармонии и равновесия. Понимаете? Уравновесено инь-янь, уравновесено прошлое и будущее, уравновесены чувства и мысли, уравновешено божественное и материальное, понимаете? И все-таки вы стоите здесь в воде, понимаете? Это очень эмоционально, вот вы будете очень счастливы. Эмоции радости и счастья. Посмотрите, какая вообще карта.
Первый раз она, кстати, на этом канале у меня выходит на раскладах. Очень она красивая. По-моему, никогда она с вами нам не выходила. Ну, вообще, я же вам рассказывала, что эта колода была моя. Я ее оторвала от сердца. Но она моя любимая, мне она нравится. У нас не тоже хороший контакт. Но вообще, у меня самый лучший контакт с мистическими моментами. Она вообще моя. Но мне не жалко для вас ничего. Даже своих самых любимых колод. Вот. Тройка булав. Тройка, ой, булав, видите, я уже. Тройка жезлов, она говорит о том, что, как сказать, вот вы сейчас уже слушаете, и вы сейчас пока со мной вроде бы говорите, и вы думаете, Ева, ну вот у нас был вроде бы разговор по душам, вроде бы мы про маму, там, да, мама что-то хотела мне передать. Но видите, уже сейчас я больше вторую половину расклада, я вообще туда уже не смотрю. Уже нету слез, уже не хочется даже оглядываться вперед, хочется только смотреть вперед. То есть у вас уже состояние, в принципе, вы уже понимаете, даже вот этот расклад, возможно, нужен был для того, понимаете, вот я же говорю, что у меня такое ощущение, что я как будто бы даже открыла этот канал, записывала все эти видео, последние там сколько, до 3 месяца, да, для того, чтобы просто записать сегодня вот этот вот расклад, понимаете, вот эту вот руку, понимаете, там птица, да, вот эта рука, которая вот вам дает, понимаете, вы посмотрите, вы смотрите, рука абсолютно такая же, у нее даже дизайн, вы посмотрите, обалдеть. Рука такая же. Посмотрите, она так же коряво нарисована. Такая же незграбна. Такая же загребущая. Во! Рука загребущая. Не незграбная, я неправильное слово произнесла, а загребущая рука, понимаете? Рука, которая хочет себе побольше счастья, понимаете? Карта звезда выходила. Вот скажите мне, был ли у меня когда-нибудь расклад, где у нас не происходила такая синхронистичность, такая вот прекрасная светлая магия, понимаете? Вот на каждом раскладе я вам благодарна, потому что мы с вами вместе, я создаю пространство, которое вы усиливаете. Я вам благодарна за это. Пишите всегда в комментариях свои истории, не стесняйтесь. Я читаю все комментарии. Если вы увидите сердечко, лайк от меня, возле своего комментария, означает, что я прочитала, я прочувствовала, я с вами соприкоснулась. Не всем я, к сожалению, сейчас уже успеваю отвечать, вот, но я читаю всех. И вы уже сейчас такая, Ева, пока-пока, пока-пока, я пошла, у меня куча дел, мне нужно быть счастливой. Приблизительно такой сегодня у нас. Потому что вы очень хорошо помните, как может быть. И вы не хотите больше таких приключений, понимаете? Потому что сразу же проползла такая жалющая с таким двойным хвостом. Это насекомое. Как только я начала об этом говорить, и карта сразу вышла, понимаете? Это потому что вы помните, как может быть тяжело, больно, и вы нет, но, понимаете? Нет, убегаем, уходим, спасаемся, понимаете? Ну, я не знаю. Вот вы сейчас уже в состоянии императрицы. И ваш император, царь, царица, вы царица, вот ваш царь к вам идет, понимаете? Вы королевская, царская позиция у вас сейчас по жизни. Что это означает, чтобы вы это правильно поняли, да, я вам расшифрую. Знаете, вот как есть такая фраза «с царем в голове». Вот вы сейчас с царем в голове, вы будете, вот окей, я сейчас могу поплакать, видите, вот даже как вы поплакали, это все же было о вас. Слезы начались, вы такие, так, собрались, водичку выпили, переключились, что там у нас, листики, солнышко, работа, дела, погнали, понимаете? Вот это вот вы, императрица, светом наполняет себя, свое пространство и не дает себе застревать в негативе, понимаете? Поэтому у меня на раскладах, я вообще поражаюсь, вот у меня такое пространство, сколько я веду соцсети, у меня там, если будет миллион комментариев, может быть, какой-то один попасться, там, какой-то, знаете, и то не прямой негатив, а какой-то такой, знаете, человек сам себе просто, ну, как бы выдает. Но и там из 1000 комментариев, из 10 тысяч, из 5000 комментариев, не знаю, все будут настолько светлые и теплые, потому что вот в это пространство, которое мы с вами здесь создаем, притягиваются такие же сильные, мощные, светлые женщины и девушки. Вот, поэтому к таким женщинам, понимаете, подходить с чем-то негативным, понимаете, с какой-то глупец, он, понимаете, вот он, интересно, здесь дурак, вот тут глупец, мне так нравится, вот именно на польском эта колода у меня, но вот она хорошо так иногда какие-то слова передает, да, глупец именно, понимаете.
вот таких вот людей вы уже к себе не подпустите, понимаете? Вы уже ни мужчин таких не подпустите, инфантильных, ни с непонятно чем, понимаете? Вы себе, понимаете? И вот, кстати, и вот тоже не зря я про комментаторов сказала. Такие люди могут всплывать, понимаете? Это, ну, как бы это жизнь, поток, но это будет, понимаете, единичное. Единичное, это ничего не значит ноль, это все пустота. Вы настолько сильная, понимаете, вы настолько ваше поле, ваша энергия, что вы будете это все притягивать, и своего царя царица притянет, и обстоятельства такие. А, кстати, я не знаю, почему я вам про комментарии сказала. Почему что-то мне пришлось потока, что-то я хотела сказать. Вот, потому что, понимаете, значит, знаете, как это говорится, да, там, собаки лают, караван идет. Вот это вот вы, собаки лают, караван идет. И еще почему я хотела сказать про комментарии, да, что вот у меня практически никогда нету негативных комментариев, но именно вот злых, плохих, потому что к вам даже подойти страшно, понимаете? Вот мне тоже, мне писать, ну, с моим полем, с моей сильной энергетикой, писать мне такие комментарии, это себе дороже. Люди, которые это делают, они даже не понимают, я же не, понимаете, я светлая энергия, я светлый маг, у меня светлое волшебство, у меня энергия света, мне ничего делать не надо, у меня есть защитники, которые, понимаете, поле, которое работает, как стерилизация, как комната со стерилизацией, понимаете? Вот и вам, понимаете, вам уже всякий, где там наш был этот глупец, дурак, понимаете? Так последняя карта должна была выйти, но вы посмотрите, боже, королева кубков. Ну, я же говорю, что вы сейчас будете, ну, абсолютно счастливы. Ну, посмотрите, ну, очень вы будете счастливы, девочки. То есть вы помимо того, что вы продвинетесь, будете состоятельной, классной, такой, знаете, очень такой эмоциональный, да. Ну, вот то, что я вам и сказала, понимаете, вот комментарий о вас, я вот просто, короче, вот этот комментарий, образ, который мне пришел, почему я с вами это вам рассказала, потому что разные будут вокруг вас информационное поле, люди, ситуации, но вы уже себя будете этим своим светом ограждать, и с вами того, что было с вашей мамой, того, что было с вашим прошлым, уже не произойдет, потому что вы другая. Вы посмотрите, какая вы. Понимаете, вот какая вы. Вот это вот понимаете, вот вы не такая, вот это то, что было в вашем прошлом, это в вашем роду было, ваши родители, понимаете, или то, что вы там видели. Не обязательно, что было все так драматично. Это могло быть, там, не знаю, как-то выглядеть ужасно, но для вас это было очень больно. Так вот вы, понимаете, вы уже урок усвоили, вы все это прочувствовали. Поэтому вот видите, вы выходите, ну это удача. Вот когда у меня на раскладе, понимаете, выходит такое подтверждение, я точно вот уверена, что, понимаете, сомнений никаких не осталось. Это вот просто 100%, 100 из 100, что все уже, понимаете, началось. Все уже началось, мои дорогие, мои хорошие. Сейчас мы, знаете, вытащим, наверное, что-то я давно не вытаскивала, карту совета. Вот прям совет для вас. После этого непростого, тяжелого разговора с вашей мамой мы сейчас вытащим карту совета. Обязательно. Давно что-то я этого не делала. Хорошо перемешаем, потому что карты уже начали повторяться. Смотрите, я еще вам хотела сказать. Во-первых, благодарю вас за комментарии. Я, правда, читаю, от души вас благодарю. Вы отправляете донаты, вот в комментариях я вижу, вы посылаете мне вот через кнопочку Sense. Благодарю вас. Каждая, неважно какая монетка, для меня это, понимаете, я понимаю, что у вас есть это чувство, вы что-то от меня получили, какую-то пользу, у вас возникает желание меня отблагодарить. Для меня это очень полезно, потому что там какой-то 1 или 2 доллара, кто сколько может, кто сколько хочет, да, но это означает, что вас это тронуло, и вы действительно хотите меня отблагодарить за мой труд, за мою энергию, за мои связки, которые после моих перелетов, поездок, сметов климата уже просто вообще. Я даже купила, знаете, таблетки для тех, кто много говорит и поет, потому что у меня еще есть другая всякая деятельность, и я там тоже очень много говорю. Вот. Сейчас совет посмотрим. Поэтому благодарю за все донаты. Если вы хотите стать постоянным спонсором канала, есть кнопочка Join или Membership, спонсировать, как хотите. Там есть разные бонусы. На 3-м уровне бонусов, помимо всех остальных бонусов, которые есть, которые там описаны, у вас еще есть возможность получать от меня индивидуальную консультацию, как по календарю каждый месяц, вот, в личном формате, в Телеграме. Вот. Погнали, совет смотрим.
О, представляете, карта дьявол, понимаете? Ну, не зря она сейчас вышла, понимаете, советом. Вот я чувствую, что нужно вытащить совет, потому что очень уж сладко в конце все выходит, понимаете? А совет вам вот здесь выходит Паш Кубков, который к нам уже выходил, понимаете? Про вас, какая вы. Но, видите, здесь и девятка жезлов тоже выходит. То есть нам показывают, что поначалу сейчас, конечно, этот путь будет вам достаточно сложный, понимаете, выгребаться в новые, в новые, как бы, знаете, брать новые вершины. Для вас это будет непросто. И там будет много искушений, проверок, понимаете, насколько вы действительно усвоили эти уроки, насколько вы поняли действительно, о чем это, насколько вы не повторяете старые ошибки, насколько, знаете, вот еще такой момент, вы уже научились различать мужчин и понимать, что действительно в мужчинах стоящее, а что нет. Понимаете, вот, потому что здесь карта дьявола, она, видите, именно абсолютно в мужском обличии. То есть можете ли вы уже отличать мужчин, понимаете, мужчин, которые, это, кстати, выходило, помните, на отца, сможете ли вы за вот этой красивой обложкой увидеть в человеке его истинное лицо? Вот. Но нам говорят, что вы можете, потому что вы же у нас солнышко, вы своим светом все будете озарять. Вот это вот вы, понимаете? Вы уже будете действовать по-новому. Нам просто совет вам показывают, что не расслабляйся так совсем. Все еще, пока ты проходишь испытания, ты живешь на земле каждый день, тебе идут проверки, насколько ты действительно стала другой. Или ты пытаешься, или ты просто думаешь, что ты другая, понимаете? Вот такой вот у нас сегодня расклад. Да. Девятка кубков. Но все-таки, понимаете, это будет очень-очень-очень хорошая. И десятка кубков. Ну, чем могло закончиться? Боже, как они вместе вышли. Вы посмотрите, чем закончится вся эта история. Понимаете, вот если вы совет этот примете, не будете расслабляться, не будете думать, что все, я уроки усвоила, все тяжело в прошлом. Нет, еще пока будут какие-то испытания, понимаете, всегда будут проверки, всегда дьявол, он где-то рядом ходит, искушает, как говорится, да. Но она показывает, что вы не только усвоите урок, у вас будет и 10, девятка кубков, интересно, она именно выходит мужская карта, понимаете? Мужчина, который сможет наполнить вас действительно счастьем, и с которым вы познаете счастье, понимаете? У кого-то это материнство, кто мечтает о ребенке, у кого-то просто, понимаете, вот даже вот вместе какой-то дом создать, какую-то, не знаю, там дачу, какие-то вместе поездки, что-то совместное, понимаете, какое-то совместное творчество, совместная жизнь, царь и царица, понимаете, они могут королевство строить, понимаете? То есть что-то вообще, какие-то бизнесы делать совместные. То есть у вас, и тут, понимаете, вот то есть у вас будет достаточно изобильная жизнь. Много чего будет, понимаете? Боже, какой хороший расклад. Хорошо, что мы поплакали всего лишь 10 секунд, правда? Напишите, девочки, в комментариях, как вам сегодняшний расклад, как вам эта колода. Хорошо ли, что я ее взяла в наше общее чтение? Вот. Я буду рада увидеться с вами снова, если вы хотите. Мужчина прошел сразу, да, такой же с мешками. Пусть он с мешками золота ходит вокруг вас. Девочки мои дорогие, в общем, если вы хотите увидеться снова, подписывайтесь на канал, оставляйте в комментариях свои впечатления, становитесь спонсором, если хотите меня отблагодарить. Мне это очень приятно, правда, ценно. Дело не в количестве, а в намерении. И самое главное, что если вам нужна помощь, поработать с мамой, с родом, с какими-то ситуациями, вы не одна, у вас есть Ева, вы можете написать мне в Телеграм, он есть закреплен или в каждом видео закрепленный, или в описании канала, написать мне напрямую в Телеграм, и мы с вами проведем личную консультацию. Все, до связи, пока. С вами была Ева, увидимся, люблю вас.